Вот это уже 4 часа. Ветер не утихает. Вон там троечку задушило. Гонял сегодня целый день. Кое-кто поднимался, но кое-кто не хотел вообще. Ветром душило. А ну давайте. А ну давай. Да, 3 рябогорлых, 3 голуба. Стянуло, поднялись, я не стал снимать, высота была большая, сейчас ветром продушило. Думаю, сниму хоть что-то на вечер. Долго летали эти тройка. Высота была большая, ветер давал, утихает, набирает, вот как сейчас утих, вот один набрал, а 2 кто потяжелее, а этот пошел, он видно, да? Ну и вот эти вот утихли, вот сейчас тоже они раскрылись. Один вон наверху, целый день гоняем. Михалыч там снимал, Горбачев, посмотрите в его на канале, там я бросал. Ну просто не хочется всех снимать. Короткое дело, это одно сделаю, да. Вон вверху один, это все рябогорлые. Все чужие, все мухины. Мой здесь остался один краснобокий, все. Видно ветер. Моих здесь больше нет, один краснобокий. Резервный, ребята, резервный. А видите, трошки ветерок утих, вот подошли, раскрыли. Сейчас я немножко перейду как бы сюда. Тут солнышко, бля. Зажатые голуби. Ну, ребят, я вам хочу сказать, там я показывал, Михалыч снимал. Есть голуби интересные, по ветру проверенные, и без ветра. Без ветра проверенные, я покажу полет. Есть на что там посмотреть. Славикова еще есть черные, тут есть еще. Ну, все голуба, ребята. Все голуба. Это рябогорлые, задавленные ветром. Голуби ветер держат, были высоко, потом сдали, поднялись, ветром продушило, порывы ветра. Ну, кто здесь живет, знает. Не все гонят, ребята, не все. Я хочу вам сказать. Вот так.